Мы видим часть отмершего растения. Разлагающимися останками питаются бактерии. Они достаточно мелкие, и рассмотреть особенности их строения в световой микроскоп, к сожалению, не получается. Но вместе с тем видно, что они имеют разную форму. Шарообразные котки, вытянутые палочки бациллы, похожие на запятую вибрионы, и самые интересные спиралевидные спирилы. Эти бактерии многочисленны, так как питательных веществ для жизни и размножения достаточно. Бактериями питаются одноклеточные животные инфузории. Они значительно крупнее бактерий. Инфузории имеют овальную, вытянутую форму. Причем, по моим наблюдениям, я столкнулась с разными видами инфузорий туфелек. Один вид от другого отличается размером и внутренним содержимым клетки. У крупных представителей на поверхности различимы реснички. Это плавающие виды инфузорий. Мне удалось заснять инфузорию туфельку в процессе размножения. Можно увидеть, как ее клетка поперечно делится пополам. Сейчас можно увидеть сидячих инфузорий сувоек. Они имеют форму колокольчика. Вокруг рта у них расположены реснички, движения которых создают водоворот, втягивающий пищу внутрь. На другом конце клетки расположен стебелек, при помощи которого сувойка крепится к поверхностям. Также существуют ползающие инфузории стеланихии. Я предполагаю, что их мне тоже удалось обнаружить. Они передвигаются шагом по поверхностям благодаря удлиненным ресничкам на брюшной стороне тела. Также могут плавать. Их тело сильно сплющено в спинно-брюшном направлении, ясно различимы спинная и брюшная стороны, передний и задний концы. Спереди тело несколько расширено, сзади — сужено.